А правильно вы не можете. Кашель– это глубокий вдох и сильное сокращение мышц гортани, бронхов, живота, диафрагмы для резкого выталкивания воздуха с кашля самого. Ни того, ни другого у вас нет. Ваш глубокий вдох на треть меньше нужного человеку, а дыхательная мускулатура, гортань, бронхи, живот, диафрагма у вас слабые, растянутые, так как спина напряжена. Эффективного кашля нет, хоть 10, хоть 20 кашлей. А врачи, находясь в счастливом неведении о том, что эффективного очищения дыхательных путей у вас нет, говорят, что сильно кашлять нельзя. Сильный кашель может привести к разным болезням, стать причиной бессонницы, вызвать психологический дискомфорт, депрессию. Да кто бы спорил, кашель мучительный лишает жизни. Спасение одно– исправить тонус шейных мышц, к чему я вас и призываю.